Вот хожу и думаю, то ли налево отвести, то ли на поле вывалить. Не знай куда. Деньги тоже надо. Денег, как всегда, не хватает. Как обычно, не хватает. Вот хожу и думаю, уже полчаса хожу, думаю. Вот такой бардак у меня в этом автомобиле. Руки не доходят. Вот кто, если послушает движок, сразу поймет, что стучит. Но никто не отгадает, что стучит. Короче, думал, блядь, шпонка на распредвале. Ни хера. Лобовину снял. Ни хера. Насос отреставрировал. Форсунки. Нифига. Уже 4-й год вот так постукивает. В запасе есть родной двигатель, надо будет вот сделать. Сегодня вот навалил и борта мне сломал. Теперь вот ремонт мне, борта ремонтировать. Обещают вот еще неделю такой более-менешной погоды. Все у нас пожелтело, лиственница опадает, все желтизна, рыжеет, все полысело. Ну, на этом все, наверное. Короче, заморозки у нас, наверное, уже агрегат у нас беспорядочно все валяется и валяется. Надо вот еще мирошку на место стоило поставить, который вот без капота стоит. Здесь мы затариваем солярку на сенокос. Это хижина дяди Тома. Когда поймаю какого-нибудь бездельника, вот сюда его на цепь сажаю, и живет он у меня здесь. Печку топит, кашу варит. А похмелье дело тонкая петруха. Все, зима настала, надо вот сливать.
Ну вот и все, как-то так. Сегодня уже прохладно, ночью, наверное, мороз будет. Сегодня мы малыша отделили. Мамка орет вон целый день. Орет и орет. Орет и орет. Че орет? Не знаю. Ну, всего доброго. Хай.